Здравствуйте, наши дорогие друзья! Сегодня я вам расскажу стихотворение, которое посвятила своему любимому городу Кустанаю. Я вернулась в свой город, в мой родной Кустанай. Ты безмерно мне дорог тем, что здесь отчий край. Здравствуй, мой Кустанай, дочь свою обнимай. Среди многих дорог, меж других городов, мне судьбою даримых два особо любимых. Первый — ты, Кустанай, здравствуй и процветай. Славлю я и дорогу от порога к порогу, щемит сердце тревога, что ревнуешь ты строго. Не сердись на меня, Кустанай, и всегда к себе возвращай.